Здравствуйте, меня зовут Иван, вы на канале DP Labs. И какие изменения у нас произошли по проекту квадроцикла? Ну, во-первых, у нас уже появилась подложка сидения. Ее мы печатали на 3D принтере из двух частей, а затем оклеивали стеклопластиком. Почему мы решили так делать? Ведь хотели изначально делать его целиком из стеклопластика, делать матрицу пенополистирола. Ну, потому что проблема с станочным временем, у Саши переезд. В общем, это все долго, сложно. Ну и плюс мы сами не специалисты конкретно в стеклопластике, а люди, которые этим занимаются, тоже заняты. Поэтому решили сделать так. Ну и у нас появился хороший 3D принтер. В прошлом видео я показывал вам сам привод, да, со шлицами. Вот он уже изготовлен. Все 4 установлены. Все крутится, вращается. Все здесь работает. Значит, что мы в дальнейшем будем делать с сиденьем? Это у нас просто подложка. Мы ее будем оклеивать поролоном и обтягивать, соответственно, материалом вроде эко-кожи. Кажется, что оно довольно хлипкое. На самом деле это не так, потому что это угленаполненный АБС толщиной где-то 3-4 миллиметра. И также миллиметра 3 стеклопластика. То есть оно довольно-таки жесткое. Также оно у нас лежит на 3 точках на самой раме. А уши служат исключительно для, ну так скажем, продольного и поперечного перемещения. Здесь у нас становится по кронштейну, садится, и можно вот спокойно сесть там даже вот. Также мы решили сделать корпус для электроники. Он будет у нас стоять над аккумулятором. Это тоже будет герметичный короб со всей электроникой, с гермоводами. В общем-то, он алюминиевый. Да, сверху ставится у нас крышка на много-много болтиков М5. Собственно, доступ будет при снятии сидения. Где-то вот тут у нас идут трубы. Соответственно, открутили все болты. Сняли крышку и имеем полный доступ к электронике. Почему здесь нету еще выводов, то есть это просто цельная коробка? Потому что мы еще не знаем, какие мы контроллеры будем использовать. И, соответственно, не можем целиком распланировать, как это вся электроника уместится. То есть это 2 контроллера, зарядка, контактор, БМС, 12-вольтовый преобразователь. Возможно, еще какое-то доп. Оборудование. В общем-то, все здесь должно влезть. По сварке алюминия, да, ну тут основные нюансы. Это то, что всегда нужно сделать полноценную разделку кромок. Вот здесь мы просто листы стыкуем не вот так в стык, да, а как бы вот так. То есть здесь получается цельная фаска в 90 градусов. И получаем, собственно, стопроцентный провар. Если бы вы листы попытаетесь сложить просто друг к другу в стык и это обварить, на каком бы токе вы ни варили, у вас будет провар 1-2 мм максимум, потому что это алюминий. Снизу у нас пойдет, соответственно, кронштейн, он также будет, соответственно, на 2 ушках крепиться, то есть снимаем коробку, снимаем этот кронштейн и вынимаем уже аккумулятор. Вот. Также у нас моторы будут сниматься при снятии этого короба. То есть сначала мы снимаем сиденье, короб, да, вот так можем вытащить моторы уже. Пока у нас все получается, все с этим хорошо. Квадроцикл уже начинает загружаться, масса прибавляется, уже начинает работать понемногу подвеска. Ну вот, все крутится, как бы привода, редуктора. Сейчас главное это то, что мы ждем моторов, ждем, какие контроллеры мы туда будем ставить. А так в целом работы уже проделано много и уже начинает что-то образовываться. Ну, подвеска, понятно, сейчас очень жесткая. Это все надо регулировать уже по итоговому проекту, когда добавится вся масса уже, да, можно ставить любые другие пружины. Здесь очень много регулировок, то есть пружина, давление, натяжка пружины, соответственно, регулировка по воздуху,
внизу регулировка по маслу. Все это нужно уже делать будет на готовом проекте.